Перед Новым годом и в Рождество из Белгородской области в столицу пустят дополнительные поезда. Один из них будет следовать через наш город. 27, 28, 29 декабря, а также 7 и 8 января между областным центром и Москвой будет курсировать состав 528В. В Старом Осколе предусмотрена почти часовая стоянка. Прибытие в 17:50, отправление в 18:45. На Павелецкий вокзал пассажиры приедут в 6:08. Время в пути составит 15 часов 43 минуты.